Акуджава, ах, война, что ж ты сделала подлая? Ах, война, что ж ты сделала подлая? Стали тихими наши дворы. Наши мальчики головы подняли, повзрослели они до поры. На пороге едва помаячили и ушли за солдатом. До свидания, мальчик, мальчик, постарайтесь вернуться назад. Нет, не прячьтесь, будьте высокими, не жалейте ни пуль, ни гранат, и себя не щадите, и все-таки постарайтесь вернуться назад. Ах, война, что ж ты подлая сделала, вместо свадеб, разлуки и дым. Наши девочки платьица белые раздарили сестренкам своим. Сапоги, ну куда от них денешься? Да зеленые крылья погон, вы наплюйте на сплетников девочки. Мы сведем с ними счеты потом. Пусть болтают, что верить вам не во что идете войной наугад. До свидания, девочки. Девочки, постарайтесь вернуться назад.